Всем привет, это полный обзор Samsung Galaxy A50. Кто не в курсе, этот смартфон я купил в самый первый день старта продаж, а именно 22 марта за 19 990 рублей. На канале уже вышло два ролика, связанных с этим смартфоном. Это большой обзор камеры, а также ролик про оболочку One UI. На эти ролики я еще буду ссылаться по ходу этого видео. Обзор Galaxy A50 будет разбит на следующие разделы: корпус и сборка, дисплей, связь, звук, система производительности, автономность, камера, сканер под экраном и разблокировка по лицу, ну и в конце итоги. Для вашего удобства я оставлю тайм-коды в первом прикрепленном комментарии под этим видео. Ну а теперь, пожалуй, перейдем к обзору. Основной корпус A50 выполнен из пластика, стилизованного под стекло. На самом деле, когда я в первый раз достал его из коробки, то я реально подумал, что здесь стеклянный корпус. Но когда ты прикасаешься к телефону, то ты понимаешь, что это старый добрый пластик на смартфоне за 20 тысяч рублей. Из плюсов такого решения могу выделить то, что он очень хорошо лежит в руке, меньше скользит, чем стекло, но также он очень легкий. Это особенно чувствуется на контрасте с другими смартфонами. Но также он очень красиво переливается. У меня модель в черном цвете, но на цвету он больше похож на фиолетовый. Иногда переливается в другие цвета в зависимости от освещения. Смотрится правда красиво. Ну а теперь по минусам. Он чересчур маркий. Это могло бы относиться и стеклу, но если стеклянный корпус, по моему опыту, можно протереть хотя бы одеждой, то в случае A50 нужно очень сильно тереть платком. Разводы уходят только в этом случае. Также пластиковый корпус телефона легко продавливается, но при этом собран он очень добротно, ничего не люфтит и не скрипит. От того, что корпус пластиковый, полноценной защиты от воды естественно нет. Это чисто субъективное ощущение, но когда я нажимаю на клавиши питания либо громкости, у меня появляется некоторое чувство дешевизны от этих кнопок. Это очень сложно передать, но если у вас был телефон с металлическим корпусом, то вы меня сможете понять. Это не придирка, просто заметка. Переходим к дисплею. В A50 стоит 6,4 дюйма Infinity U Full HD, это 2340 на 1080 пикселей, Super AMOLED дисплей с соотношением 19,5 к 9. Такое же соотношение, кстати, в iPhone, начиная с 10 версии. Из-за такого соотношения на дисплее может помещаться больше информации в ленте Instagram, Twitter или чатах. Вот для контраста A50 и Google Pixel 2. Разницу видно невооруженным глазом, и на самом деле это реально удобно. По поводу качества самого дисплея. Оно отличное, по-другому не сказать. Посмотрите на белый цвет в том же Pixel 2 XL и A50. Pixel стоит практически в 2 раза дороже. Все-таки Samsung умеют делать хорошо в дисплеях. Даже в среднеценовом сегменте качество дисплея на уровне самых дорогих флагманов 2018 и 2019 годов. В настройках можно выбрать 4 цветовых профиля на любой вкус, от самых ядреных цветов до более приглушенных. Дисплей Galaxy A50 офигительно яркий, даже на самом ярком солнце я все прекрасно видел. Единственное, что по поводу минимальной яркости, мне ее все-таки чуть-чуть не хватало, хотелось бы поменьше. Также меня приятно удивила работа датчика освещенности. Лично я привык, что даже в среднем ценовом сегменте его ставят крайне дешевым и работает он плохо. Но в Galaxy A50 он реально хорош, работает шустро, практически не ошибается, можно сказать, что на уровне флагманов. В общем, дисплей в Galaxy A50 реально крутой, я бы сказал, что это даже один из самых главных плюсов этого смартфона. Но также пройдемся и по минусам. Из коробки у A50 достаточно средний уровень олеофобного покрытия, я это заметил сразу. Палец скользит крайне средний и разводы остаются после первого же прикосновения. Также у телефона явно выраженный шим. Лично у меня начали побаливать глаза где-то после 10 минут использования при минимальной яркости ночью. Шим — это характерная черта всех AMOLED дисплеев. Тем не менее, я уже 1,5 года пользуюсь Pixel 2, а там также стоит AMOLED дисплей, но от него у меня глаза так сильно не уставали, как от A50. По крайней мере, это чувствуется поначалу, потом привыкаешь. По поводу потребления контента. В верхней части дисплея имеется U-образный вырез и минимальные рамки, а снизу имеется характерный подбородок. При обычном использовании ни вырез, ни подбородок никак не мешают, а подбородок, как по мне, даже помогает легче дотягиваться до кнопок навигации. Но вот при просмотре видео в полноэкранном режиме эта комбинация мне не очень понравилась. Такое чувство, что видео смещено немного влево, от чего его смотреть становится не очень комфортно. Эту проблему можно решить скрытием фронтальной панели даже в рамках отдельного приложения, но у меня это так и не заработало с YouTube. Остается только скрывать панель на постоянной основе. Кому-то это даже может больше понравиться, но обидно, что время, системная информация, а также иконки уведомлений также переезжают вниз. Хотелось бы, чтобы эту информацию можно было оставить на месте. Также мне не очень понравилась чувствительность тачскрина. При скролле создается ощущение, что он тормозит на 0,1 доли секунды, но по крайней мере это можно исправить, если включить повышенную чувствительность дисплея в настройках. В этом режиме отклик дисплея лично мне понравился больше, чем без него.
В общем-то, по дисплею у меня все, постарался рассказать о всех нюансах, которые заметил, а теперь мы переходим к связи. В Galaxy A50 можно установить одновременно до 2 сим-карт и одной карты памяти, что несомненно хорошо. Нет выбора или 2 симки, или симка и карта памяти, как во многих других смартфонах. Заявлена поддержка GPS, GLONASS и китайской Beidou. В реальности GPS работает хорошо, быстро определяет местоположение, лично я остался доволен. Водителям для навигатора вполне сойдет, особенно с таким большим экраном. Поддерживаются все необходимые бенды для работы сетей 4G в России у любого оператора связи, сами бенды вы можете видеть на экране. В A50 установлен Bluetooth версии 5.0 Low Energy. При прослушивании музыки с Bluetooth наушниками лично у меня разрывов не возникало, но про качество самого звука мы поговорим попозже. Также здесь есть модуль NFC для бесконтактной оплаты через смартфон. Можно оплачивать покупки как через Samsung Pay, так и через Google Pay. Все на ваш выбор, однако в A50 можно расплачиваться только через NFC. В будущем сделаю видео про все три системы и их особенности: Google, Samsung и Apple Pay. Что касается Wi-Fi, то вот скорость интернета на одной Wi-Fi сети на A50 с процессором Exynos средней ценовой категории, а вот у Google Pixel 2 с флагманским процессором Snapdragon. Разница в районе статистической погрешности. Переходим к звуку и начнем сразу с приятного. Аудиоджек 3,5 мм никуда не ушел, это в принципе фишка Samsung, он у них даже в S10 остался. По поводу основного динамика, он располагается на нижнем торце устройства и стереодинамиков здесь нет. Качество звука самое обычное, лично у меня он не вызывал ни негативных, ни позитивных эмоций, хороший такой среднячок. А вот что касается звука в наушниках, здесь мне все очень понравилось. Во-первых, просто посмотрите на изобилие настроек звука, их здесь очень много. Также есть режим Dolby Atmos, который работает только с наушниками, как с проводными, так и с Bluetooth. Он адаптируется под проигрываемый контент, будь то фильмы или музыка, и на самом деле это работает. Звук становится как-то объемнее и шире, я не знаю, как еще описать. Что касается звука из разговорного динамика, то он немножко шумит, и качество самое обыкновенное. А теперь давайте продемонстрирую звук с микрофона. Звоню с телефона Google Pixel 2, зацените микрофон, зачитаю новости. Последняя неделя марта в Петербурге начнется с мокрого снега. В Петербурге начался митинг за свободные выборы. Фанаты «Зенита» вывели нецензурный баннер с критикой канала Z+. Звоню с Samsung Galaxy A50, теперь давайте зачитаем новости технологий. Итак, Илон Маск обновит браузер для Tesla, Huawei вытесняет Apple на рынке смартфонов в Китае, а в Chrome добавят две востребованные функции из Microsoft Edge. Переходим к системе производительности и автономности, здесь на самом деле все очень интересно. Сперва хочу похвалить Galaxy A50 за то, какой он холодный. По сравнению с Google Pixel 2, где установлен флагманский процессор, здесь это просто холодильник, он вообще не греется. Он у меня даже не грелся, находясь на быстрой зарядке от пауэрбанка у меня в кармане. В этом плане реальный респект. По поводу производительности, она какая-то переменчивая, я сейчас постараюсь объяснить. Смотрите, вы лазите по системе туда-сюда, многозадачность, открытие приложения, есть небольшие подтормаживания, фризы. Но, когда вы заходите в тот же Instagram или Twitter, он работает почти на уровне флагманов. Ни единого фриза при скролле ленты, все работает очень шустро. Возвращаемся на рабочий стол, заходим в настройки или открываем приложение, и снова встречаются небольшие фризы. Я сажу это все на недостаточную оптимизацию системы, потому что странно, когда в приложениях смартфон работает идеально, а в настройках подлагивает. Кому интересно, то вот баллы в Antutu и Geekbench 4. По таблицам это якобы уровень чуть-чуть ниже Galaxy Note 7. В игрушках также не лагает, в том же PUBG поддерживается 60 FPS, очень комфортно играть, особенно на таком большом экране. Кому интересно узнать побольше про оболочку One UI, то я постарался сделать реально подробный обзор всех ее основных фишек, а также недостатков. Ссылка на видео будет в описании, а также в всплывающем окне в правом верхнем углу. По поводу автономности, в A50 установлена батарея на 4000 мАч, а также прибавьте Super AMOLED экран и темную тему One UI, то получается стабильных 8 часов экрана при умеренном использовании. YouTube, соцсети, сайты и немного в игры поиграть. Если с моим Google Pixel 2 я уверен, что до позднего вечера, но он никак не доживет, то с Galaxy A50 я вообще про это не парюсь. 7-8 часов экрана он стабильно держит. Переходим к камере. В Galaxy A50 установлено 3 модуля камеры. Основной модуль на 25 мегапикселей с апертурой f1.7, ширик на 8 мегапикселей с углом обзора 123 градуса и третий модуль для замены глубины снимка на 5 мегапикселей. Я также делал подробнейший обзор всех режимов камеры A50, ссылка также будет в описании. Если для вас камера в смартфоне очень важна, то обязательно посмотрите это видео. Краткий вывод по камере. Лично я ожидал чуть-чуть большего. Днем, в принципе, как и все современные смартфоны, он делает замечательные снимки. Но если освещение становится недостаточно, то начинаются смазы, а видео так вообще страдает стабилизация.
очень понравился ширик. Если вы знаете, как его использовать, то он вам реально понравится. Мне сейчас на днях должен приехать Redmi Note 7, и если там камера стоит лучше, то Samsung в этом плане реально сэкономили. Ну и самая главная фишка этого смартфона — оптический сканер отпечатка пальцев под стеклом. Мамма мия, когда ты в первый раз пробуешь этот сканер отпечатков пальцев под стеклом, то ты реально офигеваешь. Но в реальности мы сталкиваемся с тем, что он очень медленный. И когда я говорю очень медленный, я правда это имею в виду. За неделю использования Galaxy A50 я реально старался пользоваться сканером в первые 2 дня. Но я просто забил на этот болт. При такой скорости работы и количестве ошибок, которые иногда выдает, это просто бесполезнейшая вещь. Хотя я регистрировал палец 3 раза, и как некоторые советовали, даже при разном освещении, но как-то мне это не очень помогло. Конечно, маркетологи Samsung молодцы, взяли фишку флагмана и запихнули в средний ценовой сегмент, но качество отнюдь не флагманское, как многие могут от него ожидать. К тому же, если вы попытаетесь ночью разблокировать телефон через сканер, то вам в глаза ударит Авада Кедавра, потому что этот зеленый цвет фигачит на полную яркость, что естественно слепит. Вместо сканера я 90% времени пользовался разблокировкой по лицу. Сразу скажу, разблокировка по лицу работает хорошо, даже в темноте и при условии, что у вас яркость дисплея хоть чуть-чуть выше минимальной, он вас может спокойно распознать. Мне понравилась такая мелочь, что чтобы вы понимали, что телефон ищет ваше лицо, дисплей вокруг камеры подсвечивается. Здесь также есть пару фишек. Например, можно настроить, чтобы телефон сразу переходил на рабочий стол, если он вас распознал. А если включить в жестах включения экрана при поднятии, то вы просто берете телефон со стола, и когда вы на него смотрите, он успевает вас распознать и разблокироваться. Это очень удобно. В общем, такой вот он Samsung Galaxy A50. Я не буду давать каких-то оценочных суждений, стоит вам его покупать, либо не стоит, это вы уже решаете сами. Тем не менее, если вы уже решитесь его купить, то я оставлю ссылки на все актуальные модели на Яндекс.Маркет, где вы сможете купить телефон по самой лучшей цене. Я постарался разобрать этот телефон по полочкам, чтобы вы увидели его преимущества и недостатки. Лично мне очень понравился экран и прям таки офигительная автономность. Камера в моей системе координат не самая лучшая, как по мне, могла быть чуточку лучше за свои деньги. Ну а про сканер отпечатков я молчу, это просто маркетинговый ход. Я очень надеюсь, что вам понравился этот обзор. Если вы попали на видео об этом телефоне на моем канале впервые, то также не забудьте посмотреть видео про камеру, это 100%, но также можете посмотреть про оболочку One UI, чтобы понимать, что такое Samsung в среднеценовом сегменте в 2019 году. Если у вас остались какие-нибудь вопросы, которые я не осветил об этом телефоне, то обязательно задавайте их в комментариях, я постараюсь реально на все ответить. Ну и, конечно, если вы еще не подписаны на канал, то подпишитесь, это, говорят, несложно. Следующим у нас на очереди будет Redmi Note 7, а также очень много других тем для роликов, будет реально интересно. Поэтому увидимся в следующих видео и всем, как обычно, удачи, всем пока. Очень чуть-чуть чересчур